всем! Меня зовут Максим, и добро пожаловать на мой канал Шейкер Мейкер. И сегодня мы дождались до 2 часа. Сегодня мы проведем реакцию смешарики 5 серии Эрнеги Храпа. Я тоже такое же видел этот видео, но на DVD-дисках и также на интернетах. Не забудьте ставить лайки на ВК видео и также на мой YouTube. Не забудьте подписаться и ударьте по колокольчику. Присаживайтесь поудобнее, возьмите любую вкусняшку или фрукта и приятного вам просмотра. Заставка. Это старая версия, но формат 16:9. Эрнеги Храпа. Ёжик пыливает ковер. Я поставлю субтитры. О, паучок. Кашель. Крош нашел вещи, чтобы сказать ежику, все ежику нужны, и все это вещи нужны. О, Крош чихает. Ой-ой-ой. Это кружка. Ему тоже ежика нужно, потому что его задержать на память. У меня тоже память есть на разных предметов. Внутри какой-то звук. Это муха. Крош и ежик, они побежали к Пену, чтобы проверять, что он Пен изобретает. О, трава распиливает. Это какой-то робот складывает в костер. Какой-то железный. Нет. Пен сказал, что электричество не дают, они сказали Крош и ежик. Пену принесли лампочку. Пен видел, что он Крош принес лампочку. О. Это что? Это за странное изобретение? Потом Пен скажет. Эрнегия ветер. Эрнегия ветер. Да, напоминает лампочки. Пен сказал, что ветер никогда не дует, а что надо ними сделать. Крош потому, что лампочка не горит, он только задержит ветер. Бензин. О, вертит. О, Крош вертит. О, ой.
превратился в вертолет. Крош падает. Крош как-то долго закрутился и превратился в вертолет. Он летел, а потом падал на ежика. И он сильно кричит. Это смешное такое видео. Создан 15 июня 2011 года. О, Савунья. А он как-то ежик копает. Падает. Это Савунья говорила, что с ума сошли, чтобы такую плохую идею выдумывать, а он, Крош и ежик, они придумали выкапывать землю, чтобы успевать, какой это ветер. Сильный дождь. Она говорила Савоне, она не хотела позволить их, Кроша и ежика, потому что Савоня хотела другом с Крошем и ежиком, а Крош говорил, не мешать, чтобы копать дыру. Дождь прошел. Сейчас. Ой, Савоня придумал. Ой, как-то долго ведь. Тёма, ну у тебя вот недавно этого не было. О, Тёма, ой. прекрати, пожалуйста, врать. Вот ты знаешь, что один из смертных грехов какой? Облизывал крыс, одеяло мокрое. Раздражение. Тёма, это... Да. О, а вот дом Копатыча. Я хочу запускать энергию храпа, чтобы запускать энергию. Летит ветер. О, горит лампочка. О, уже работает. Цветок светится. О, какой-то желез живет какой-то ковер ежика. Крош и ежик, Пенни и Савоня, они придумали делать энергию храпа к Копатычу. Они пошли к чудо-светом и ветром, чтобы Копатыч легко храпал. Это очень смешно. Максимка, ну-ка иди сюда, я ругать буду тебя. И если понравится этот ролик, но Копатыч все равно храпит, а он, Крош и ежик, Савоня и Пенна, они сказали спи. А потом уже конец, и какой-то желез загорелся в костре камина ежика ковра. Надеюсь, вам понравится. Если так, ставьте лайки, ставьте комментарии и подписывайтесь на канал и ударьте по колокольчику. Завтра посмотрите реакцию Смешарики, 10-я серия, забытая история. Не пропустите еще очередную реакцию. На сегодня все. До скорой встречи. Встретимся завтра. Пока-пока.